Линдос, остров Родос. На Родос мы попали из Хельсинки. Когда покупали билет, мы заполняли специальную форму, и вам заранее присылают код, который очень важен при прохождении границы. В аэропорту мы уже все же взяли тест на коронавирус, и результаты были готовы на следующий день. Но с нами не связывались, поскольку тест был отрицательный. Жили мы в Фалираке, около пляжа. На этом длинном пляже очень много мест, где останавливаются кораблики, которые едут в направлении Линдоса или Родоса. Поездка в Линдос занимает около часа. Корабль прибывает вот в эту небольшую бухту, как раз виден Акрополь сверху. Прибыв, вы сразу же попадаете на пляж. Пляж мелкий, теплый, песчаный, очень удобно для детей. Мне показалось, что пляж очень небольшой, несмотря на то, что туристов было не так много, он был подзабит, конечно. Подняться на Акрополь можно на вот таких вот осликах, в одну сторону 7 евро, в другую 9. Отправиться на Линдос вы можете либо на полдня, либо на целый день. Мы вначале хотели на полдня, потому что я переживала, что с нами едет маленький ребенок, и все-таки было очень жарко. Неизвестно было, где можно находиться в тени, но мы нисколько не пожалели, что взяли целый день. Улочки тенистые, прохладные, очень уютные. Мы поднимались на Акрополь пешком, с коляской, дойти не проблема. Старый город мне очень понравился, очень колоритный, уютный, тихий, спокойный, красочный. В старом городе много магазинчиков, сувенирных лавок. Обедали мы в ресторане Стефани. Вообще греческая кухня, она очень вкусная. И мест, таверн, где можно хорошо покушать, достаточно много. В ресторане Стефани достаточно большой выбор блюд, и порции достаточно большие. То есть, если вы не сильно голодные, лучше заказать одну на двоих. Это дорога в Акрополь. Мы поднимаемся туда. Этот Акрополь второй по значимости в Греции. Билет туда стоит 12 евро на одного человека. На острове Родос мы жили в Фалираке и посетили из городов Линдос и Родос. Линдос почему-то мне запомнился больше всего. И если мы будем там в следующий раз, я бы хотела, конечно, пожить в Линдосе хотя бы несколько дней. Поднявшись на Акрополь, вы увидите остатки храма Афины. Посещение этого Акрополя, я бы не сказала, что меня вызвало какие-то сильные эмоции. Ничего необычного для себя я там не увидела. Но думаю, что посетить его все же, конечно, стоит. Сверху очень красивый вид на город, на море. Прибыли мы в Линдос после 10 и отправлялись уже в 15:30. По дороге наш кораблик останавливался для того, чтобы желающие могли поплавать в небольшой бухточке. Думаю, что если бы мы взяли экскурсию на полдня и побывали в Линдосе всего пару часов, конечно, этого бы не хватило, и делали бы мы все второпях. Поэтому все-таки я рекомендую взять экскурсию в Линдос на полный день. Побродить в старом городе Линдоса, конечно, достаточно приятно. Очень много сувенирных лавок, осликов, приятная атмосфера. Если понравилось наше видео, ставьте лайки, комментируйте, подписывайтесь. Мы также опубликуем наши видео и впечатления о Родосе и о Фалираке.